Хоть и не подписан данный бюст, этот бюст относится к любимому. Это Качинский Мересьев. Значит, у нас есть поселок Любимовка, там и пляж, и Бельбекская воинская часть, там аэродром. И сейчас военный аэродром. Значит, поселок назвал в честь него. Это Качинский Мересьев. Он потерял ступню. Тем не менее, добился, вернулся в строй. И потом руководил, соответственно, Любимовским отделением Качинской школы.